Я его полюбила за то, что день был воскресным, а может, будним. И дежурили птицы на высоте, и запоем читался Бунин. Я его полюбила за то, что град или снег был тогда, не помню. То ли Питер чудил, то ли Петроград. И читался Толстой запойно. И читались Булгаков, Есенин, Блок. И мерещилось все и сразу. Я его полюбила за легкий слог перечитанных на ночь сказок. Он соткался из воздуха и возник. Он ко мне подошел и замер. Сердце спряталось робко за стопку книг. Он нахально взглянул в глаза мне, перевязанный желтой бичевой. Книжки сгладили приступ дрожи. От него не зависело ничего. От меня, как ни странно, тоже.